всегда, я Леон. И как я обещала, я сниму про истерию, про сиреноголового. Я не знаю, я случайно ловила эту игру и перекачала, надеюсь, все осталось прежнее, и там не будет что-нибудь по-другому, потому что я уже привыкла. Да, ничего не будет по-другому. Так, ладно. Так, одной, как всегда, двери нету. Давайте вооружимся. Возьмем дроба, возьмем патрончики. Дробашек. Фонарь. Конечно же, будем светить. Патронки уже я ставлю. Так, ладно. Так, сейчас смотрю. Давайте сейчас я... Да блин. Сейчас, ребят, туда нажал. Сейчас. Тут надо прицелиться. Вот. Сейчас вы, наверное, не... Сейчас я хочу, чтобы сиреноголового привлечь. Кажется, никого. Кажется, никого не вижу. Так, ладно. Давайте я пока что посмотрим. Вдруг тут что-то еще есть. И я так понимаю, вы все хотите, чтобы я вышла наружу. Я это понимаю. Для этого... а где? Что-то не поняла. Короче, я на улицу не иду. У меня защиты нету. Видите, пистолет. Вон. Давайте вынесем дверь. Ну. Ешь ты, тварь. Где ж ты, тварь-то? Где-то тварь. Где-то тварь. Опять этот Мицура, друг мой, где-то присылает. А я жду выхода этого сина Башкова. Ну. Ну ты где? Давай. Блин. Если я выйду, я сразу сдохну. Я это знаю. И это очень даже хорошо знаю. Потому что его невозможно убить в этой игре. По прицелу. Шагнем еще. Ну ты где? Я тебя не боюсь. Пока что его я не вижу.
Давайте один раз стреляем из дробашка. Ну как? Понравилась тебе сиреноголовый, да? Такие громкие выстрелы. Ну, ты где вообще? Ты не могу понять, ты где он? Я даже из дробаша. Это что такое? И это что такое? Нет. Выстрелить хочу. Ой, блин, сиреноголового и еще до сих пор нет. Так, давайте. Чего у нас здесь? Так, давайте посмотрим. У нас такая есть слепная, блин. А, где она? Нету. Ну, больше не надо. Угу. Ну, вот все. Так, дальше. И... Ну, давайте просветим этот дом, потому что все мутно, все в тумане. Так. Ой, опять недостаточно места. Сейчас еще камера, блин, отключится, может. Ой, ладно, давайте выберем все. Я сейчас сдохну. Я боюсь. Ну, где ты, тварюга? Тварюга. Я видел его. Я не вру. Я видел силуэт, который пробежал. Блин, его еще не поранило. Блин. Я видел просто, что там кто-то пробежал. Вы, наверное, не видели, у меня, наверное, не прорисовалось для вас. Но я реально видела. Блин. Что делать-то? Я не могу выйти просто. А где кресло? Чуть не понял. Посмотрите в серии, вдруг у меня там было тоже одно кресло, потому что что-то я не помню. Это он. Может, я ошибаюсь, так ладно. Ну, ты где, тварюга? Пойдем сюда, будем смотреть просто. Мы идем сюда смотреть. Давайте выстрелим один раз. Ну, ты где? Я его не вижу вообще, пипец. Где он? Его на карте нету. Пипец, где он?
я его не... Блин, мне стрёмно. Вот, давайте проверим, как она стреляет. Чё? Мне кажется, я бы сама такой выстрел слышу, если бывает. Тем паразитом. Я бы уже бы сбежала сюда, чтобы его прикончить. Я бы на месте Сиреноголового испугалась. Давайте выключим свет. Двери. Никого нет. Это что, стены? Разраб, я обшку. Что такие стены тонкие? И, кстати, могли бы сделать так, чтобы я спалась на улице и смогла бы, как сказать, просто не бояться и бить сиреноголового. А тут в доме, конечно, никто не выйдет. Смотрите, я разрабатывал удар. Ке. Угу. Я могу, если мы, короче, если мы наберем над этим видео 20 лайков, то тогда я выйду на улицу. Если мы не наберем 20 лайков, то просто сниму продолжение. Пока что я, мне кажется, на этом закончу. Потому что я уже видел этот силуэт этого сирена, это ходячая сирена, блин, то я еще не хочу выходить, чтобы, блин, напугаться. Но мне кажется, ради прикола я могу сделать, если мы наберем 20 лайков. Блин, мне стрёмно. Лучше не скачивайте эту игру ночью и не играть в нее ночью. В конце будет скримеры, когда вы пройдете эту игру. Пипец. Вы не представляете, как мне сейчас страшно. Ну, а на этом мы, пожалуй, закончим. Я говорю, и если вы поставите над этим видео 20 лайков, то я сниму. И то я сниму, или привет соседи, или по многочисленным просьбам продолжение, как я выйду туда, вдаль, в далекую вдаль. Ну ладно, на этом мы закончим. С вами был, как всегда, с вами была как всегда, я, Леон. И всем пока.